شاهد و یکی از قلمکشان دوران استقلالیت خواهی بودند و زحمت رسانه‌ای می‌کشیدند، زحمت فکری داشتند، تلاش‌ها داشتند. از ایشان درباره تلاش‌ها، هدف‌ها و آرمان‌های آن بزرگواران استقلالیت‌خواه می‌شدند. منم مبارکбод میگم جشن استقلالیت Тоҷикистон. این روز در خاطرم همیشه میماند. روزی سفید، روزی خورسندی و خوشنودی. در حقیقت مردم همین خیلی خورسند بود که گفتن همیشه 15 روز با فکرم ادامه و 15 روز بعد ГКЧП چی باید استقلالیت декларация استقلالیت Тоҷикистон چخیل قبول کردن، چخیل имконият, как появилась возможность самого принятия этой декларации. Так только благодаря тому, что в Москве люди вышли, граждане вышли к Белому дому и выступили против ГКЧП. Только благодаря этому порыву свободных граждан, которые не испугались танков, не испугались этих путчистов, вышли и там стояли под дождем. Я был там, поехал 20 августа, уже попросил главного редактора, чтобы меня отправили в командировку срочно в Москву, к Белому дому. И я был возле этого Белого дома, видел этих людей, которые под дождем, холод, ночевали там на улице. А рядом напротив стояли танки. Люди строили баррикады. Это какие-то баррикады, это как спичная коробка для этих танков. Ничего из себя не представляет серьезного, никакой преграды для того, чтобы это все смять. Если бы была команда, если бы был приказ с этим военным, но эти военные, я тоже видел их лица, они тоже не хотели, видели людей и не хотели стрелять. Не могли. Люди их кормили, этих солдат, цветы дарили, кормили, кофе носили и так далее, чай носили. И после того, как ГКЧП провалился, я вернулся с таким воодушевлением и восторгом. И перед моим вылетом в Душанбе я встречался со своим коллегой, который был заведующий отделом московских новостей по Центральной Азии. И мы с ним, он говорит, у вас как? Я говорю, я не знаю, я надеюсь, что наш народ тоже проснется, тоже как-то заявит о своем желании, своем мнении. И мы все помним, что таджикское руководство поторопилось признать ГКЧП. То есть совершило антиконституционные действия, антизаконные, в то время как законного президента путч отстранил, и Кахор Махкамов и парламент поддержали ГКЧП, направили в Москву письмо в поддержку ГКЧП. После того, как ГКЧП провалился в Москве, этим ничего не оставалось делать. Значит, парламент, естественно, выступали Туир Абджабор, были очень возмущены, Туир Абджабор, Аслидин Назаров, другие представители оппозиции, либеральных взглядов, и потребовали отставки Кахора Махкамова. И этот парламент, который вчера
был за эту сторону, за ГКЧП, проголосовал, наоборот, проголосовал за отставку Кахурама Макамова. И был вопрос, Кадриддина Аслонова висел на волоске, его тоже могли отправить в отставку. И люди собрались, которые на площади собрались и требовали запрета коммунистической партии. А до этого Тойыр Абджабор несколько раз подавал запрос, депутат предложения, проект декларации о независимости Таджикистана. Таджикистан один из последних принял декларацию о независимости. По-моему, 10-й по счету. Это уже все давно приняли. И Россия в июне приняла, а Таджикистан принял только после провала ГКЧП 9 сентября. И когда Тойыр Абджабор выступал, предлагал проект декларации независимости Таджикистана, ему затыкали рот, говорили, вы предатель, вы примерно то же самое. Вы, значит, враг народа, предатели, вы против советской власти, против Конституции и так далее, и так далее. То же самое, что сегодня говорят, до сих пор не могут ему простить нынешней власти, не могут и не называют, не имеют чести и совести и храбрости назвать имя архитектора таджикской независимости. Когда они празднуют, они пользуются чужим, торгуют чужим имуществом. При все заслуги сегодня принадлежат человеку, который длинное у него название, но больше никакого отношения к независимости он не имеет, потому что он голосовал против независимости, так же, как и все другие коммунисты, депутаты. И против этого всего. А когда Тойыр Абджабор говорил, каждый раз предложение строил, начиная Лутфан ва Показо, я чизи пешнеот мекард, баъд дар охири ҷумла Лутфан мегуфт. И президенти интихоб шуда баъди рафтани Кавон Маҳкамов, Набиев, баъд Sizhe мегӯяд? Дар микрофон. Мо дар балкон, ҷои матбуот дар балкон буд, там же было слышно, там тоже было слышно. И потом, значит, первый визит поехал Рахмон Набиев в Иран с государственным визитом и приехал туда. И тяжелое у него было похмелье, хумури возминдуш, гуфт араха бюре. Хая гуфтаски арах мумкин нест дар давлати исломия. И мегӯяд, и ами Тойыр Абджабор ами луфтан ка ти мора амиҷа оварад. Давлати Таджикистан, чиновники не имели никакого опыта. Вообще это для них, они не готовились к этому, они за это не боролись. Это как с неба упало им в руки. Они не знали, что с этим делать, правильно, как ты говоришь. Равшан был первый министр иностранных дел Лаким Каюмов, да? Лаким Каюмов. Был визит в обществе дружбы. Это за кинотеатром Джами, сейчас его уже нет, по-моему, да? Есть еще это здание. В этом здании приехал посол Великобритании и Австралии, он по совместительству представлял две страны. В Москве было посольство, но он приехал с визитом, и Лаким Каюмов делает ему прием. Значит, вот они сидят за столом, здесь министр, здесь посол, его супруга и журналисты вот сюда. И наш министр говорит, обращается к гостю и говорит: уважаемый господин посол, уважаемая госпожа послиха.
Вот это уровень наших чиновников, те, которые получили независимость, благодаря устойчивому разговору, благодаря Лутфан, як Мухтаба зад, благодаря. Но Лутфан, только она напомнит. Прошло столько лет, 20 лет, и каждый раз все там празднуют, танцуют, результатов нет. Не может быть страна независимой, когда народ в рабстве находится. Независимая страна создается независимыми людьми. Они должны быть независимы экономически, независимы психологически, независимы с точки зрения профессионального бизнеса и так далее, и так далее. Бизнес у нас зависим с точки зрения прав. Люди не могут свободно выражать свое мнение, не могут писать, не могут выходить на пикеты, не могут проводить собрания, не могут выходить на митинги, как в других, во всех нормальных странах, где существует политическая конкуренция. Конкуренция, любая конкуренция есть залог и гарантия развития и продвижения. Мы это видим на примере развитых стран, Европы и так далее, где есть политическая конкуренция, смена происходит, смена сезонов происходит, сезоны тоже между собой конкурируют, лето сменяется осенью, осень сменяется зимой и так далее, зима сменяется весной. Есть мировой порядок, это закон. Мировой порядок такой, созданный не человеком, не людьми. И нельзя его нарушать. Поэтому, когда лишается конкуренции общества, политической конкуренции, сменяемости власти, то это становится болотом. Любой, даже в учебе есть ученики конкурируют между собой за лучшие оценки. В коллективе сотрудники тоже конкурируют между собой за то, чтобы сделать лучшую работу, получить лучшую зарплату. И благодаря этому идет развитие человека, развитие какой-то группы, развитие общества происходит. Когда нет конкуренции, ничего этого нет. И не может быть никакой независимости, настоящей независимости нет. Это независимость одноногая. На одной ноге независимость, другая нога в рабстве. Потому что с точки зрения, допустим, банковской сейчас управление банками курирует теперь Всемирный банк. Банки лопнут, денег нет. Даже, я вот прочитал последнюю книгу, Агроинвестбанк не может вернуть деньги китайской компании, которая, что она там собиралась не строить? Нет. Нет, что-то очень важное для экономики Таджикистана. Даже вот эти главные экономические партнеры не могут получить свои. Ну какая может быть экономическая, допустим, Таджикистан зависит от зарплат, которые получают наши люди в России. Это независимость? Это не независимость. Таджикистан полностью в долгах перед Китаем. Это независимость. Когда Китай строит МИД, Министерство иностранных дел, независимого государства строит Китай. Когда телефоны в этом новом здании, автоответчики отвечают на китайском языке. Когда журналисты звонили первое время, было так, я не знаю, как сейчас, наверное, заменили телефоны. Отвечает на китайском языке. Когда у нас указатели на дорогах, на туннелях на китайском языке. Зачем? Для чего? В нашем независимом государстве на китайском языке указатели дорожек.
Кто-нибудь может мне объяснить? И очень много этого всего. Очень много вот таких вот важных показателей, которые говорят, что настоящей независимости в Таджикистане, к сожалению, пока нет. Но я надеюсь, что она будет. И я надеюсь, что все равно это все равно наш праздник, это нам дорого дался этот день, этот праздник. Я еще раз всех поздравляю и желаю всем здоровья и надежды и успехов.